Во-первых, мы условно находились на первом месте по разнице мячей, поэтому к нам тоже лидер приехал. Надо отметить команду «Динамо Киев». Они в одном ключе уже второй год играют. Даже если у них ребята уходят, собрана одна из самых талантливых молодежи на Украине. Поэтому с такими командами всегда интересно играть. Но мы как бы знали, готовились игре, знали, что они играли с молодежной сборной по жаре. И, в принципе, на этой неделе такая погода стояла жаркая. Как бы мы планировали сделать результат за первые 15 минут. В принципе, этот план сработал. Если бы мы еще забили пенальти, я думаю, что вопрос решился бы в первом тайме. Ну и, конечно, то количество незабитых мячей, естественно, внесли нервозность. Потому что все-таки в футболе правила никто не отменял. Если много не забиваешь, все-таки можешь получить какое то из мечей, и это может повлиять на результат. Поэтому в перерыве мы делали на это замечание. Хотели, чтобы, как всегда, оживили игру Войцеховский и Сандеи. В принципе, это и получилось. Но опять же, надо отметить в составе Динамо Киев, лучшего игрока, я думаю, вратарь. Думаю, столько количества, сколько он выручил ну, Реально игрок сборной, там, Лев Яшин второй. Потому что, ну, такие моменты пенальти вытащил. И очень хорошо сыграл вратарь, надо это отметить. Поэтому тут не только мы плохо, там, скажем, исполняли. Нам, там, тоже на мастерство парня. пожалуйста. А, правило трех замен. Когда в конце получил травму пасечь, а сказалось, нехватка, что не хватает усилить просто команду на последние минуты и тянет начал сдавать. Вы знаете, это сейчас все тренера, так скажем, негодуют по этому поводу. Ну, представьте себе три замены в Ю-19 в дублях, во второй лиге. Там должна молодежь обстреливаться. Я не знаю, кто это придумал, в принципе. Ну, в высшей лиге люди, во-первых, высшей лиги могут себе позволить нормальный продукты кушать и нормально восстанавливаться. Мы же знаем, что на, на каких продуктах и на каких напитках восстанавливаться за границей. Наши клубы такую фармакологию себе не могут позволить. Естественно, мы видим то, что мы видим. Жара такая стоит, люди падают, судороги хватают. Ну. Имеем то, что имеем. То есть не знаю, кто такой. Честно говоря, для второй лиги оптимально было 4 замены, потому что три человека точно получали хорошую игровую практику. У нас вот сидят хорошие, талантливые ребята, которые не получили еще возможность. Боровик, э, кесель, но вот здесь местный парень, 18-летний, Антюх. Они просто не имеют игровой практики из-за этого. Было бы, э, потому что ты не рискуешь две замены делаешь, а третью держишь уже до конца, потому что, ну, как, вдруг вратарь, а вдруг еще что-то. Еще вопрос. Поддержка зрителей, вы чувствуете, что с каждым днем она усиливается? Ну, конечно, аппетит приходит во время игры, и болельщики очень активно поддерживали, доброжелательно, мы должны отвечать тем же. Ну, ну, у нас есть несколько моделей ведения игры, то есть и прессинг на чужой поле – одна из них. Просто, опять же говорю, что по такой жаре ну невозможно 90 минут это делать. Естественно, мы берем паузы, прессингуем, что-то присутствует, аритмия определенная. Ну, хотелось бы, конечно, мы, ну, еще в начале пути хотелось бы еще больше от команды, когда мы уже ведем, и у нас есть результат, больше контроля. Потому что все-таки спешим, спешим. Все время хотим выйти в быструю атаку. Но такое количество, как в первом тайме сделали скоростную работу ребята, тот же листопас метром метра. Понятно, что он так точно не выдержит два тайма. То есть, ну и плюс прошлую игру и Пасич отыграл, и, и Савин всю игру полную. Э, они очень много пробегают. Очень не просто трустую, а скоростной работы. Это очень тяжело. Временами очень долго садился. Это создавало опасность возле наших отвороты. Даже в первом камень где мы, ну, в принципе, вели инициатив. Но мы же не против фишек играем. Это же динамакия все-таки. Спасибо.